Прошедший длинный жизненный путь, скажем так. Полностью оно звучит ДШКМ 1932 -го года. Вот это оружие ровесница пулемета Максима, который показывали на тачанках и которым воевали. Но оно не теряет своей актуальности на сегодняшний день, потому что его дальность 2 километра. Стреляет он вот такой вот пулей. И если, скажем, вот такой вот патрон делает дырку, ну, если говорить совсем грустно, то вот такой вот патрон делает дырку. Вот такой вот маленький, маленькая, точечная. В принципе, как вы прокололи себе палец, то же самое. Вот этот патрон тоже делает дырку, но на входе, на выходе вылетает приблизительно вот такой кусок. Есть разные модификации этих патронов. Для ДШК идет 5 коробов по 50 патронов. Также отличная вещь при работе в обороне или на подавлении. Наступать с такой штукой, скажем так, не просто. Вот ребята подтвердят, потому что здесь отдельно станина. Во-первых, она жутко неудобная. Во-вторых, она тяжелая. Идет головка, которая еще неудобнее и тяжелее. И сам, сам ДШК. В принципе, среди военных он ласково называется Дашка. Тоже такая девочка нелегкая. И, как правило, с ней сильно не побегаешь и далеко не убежишь. Есть разные выходы из ситуации. Вообще штатно, как еще в 30-х годах, для них, как у Максима, делали стачанки. Деревянные колеса и такая, как пушка. Сейчас делают санки. Что-то похожее на полозы, реально на санки, упоры для плеч и стрельбы лежа. Первое правило боя, чем меньше ты, тем тяжелее в тебя попасть. Поэтому ну, легче она от этого не становится. Девочка, она довольно балованная и привередливая, то есть будучи идеально вычищена, идеально э, отлаженная, она может заклинить просто потому, что у нее плохой день. И в другом случае может поваляться в песке, пройти через медные трубы, огонь, дождь и стрелять как ни в чем не бывало. Очень Супер. мощное, скажем так, оружие. Да? И очень актуальная в сегодняшнем режиме войны, затяжной войны. Управление здесь производится вот... Хлопцы. Покрутите кто-то Есть еще модификация, когда ставят бронещит. Но хлопцы, скажем так, берут грех на душу и, и проявляют смелость, благодаря тому, что не мешает управлять дашкой, щит и лучшая видимость. Но при этом он отличная мишень для снайпера, стоя работая с ней. Саша, <смех> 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 так.